Скрипит паркет, что делать? Смотри, Почему он скрипит вообще? Как это может быть? За счет влажности, за счет геометрии паркета, за счет укладки, на что укладывали, какое основание. Очень много факторов. Проблема у людей одинаковая. Скрип это может быть, соответственно, не то, что неровное основание плохо приклеили, Оторвался. и человек наступает на него. Высох и оторвался. И он не оторвался. За счет того скрип идет, когда замок друг об друга внутри начинает. А почему, когда его скрипеть. клеим, мы не можем его приклеить туда? Замок не клеится между собой. А почему? Лучше его не клеить, потому что где меньше у тебя будет клей, имеется линейное решение паркета в отопительный сезон. Ему нужно ходить. И почему сделана фаска? То есть он хотя бы рассыхается чуть-чуть, нам глазу это не видно. У него есть хождение. У него есть хождение, да, линейное расширение. Потом обратно, вот так, когда заканчивается отопительный сезон, влажность повышается, он обратно восстанавливается. Сходится. Да, и нету вот этой, скажем, щели. А если мы приклеим каждую, соответственно, То она друг к будет другу, на разрыв. да, она где меньше клея, разорвет все вот Да, это я по понял. части. Получается, у тебя, если, Эксплуатация. например, у тебя в этих двух соединениях клея хорошо, здесь много, то она вместо того, чтобы равномерно раздвинуться по чуть-чуть, В одном она месте, да. раздвинется в одном месте настолько, насколько пошло. Да. По скрипу это все вот в зависимости от укладки.